Всем здравствуйте. Автомобиль. Ух, стучит как-то жестко. 140 тысяч, Sportage 3, 14 год, G4NA. Да, стучит отлично. Стоит 5-литрушечка масла в багажнике и полщупа. Сейчас у нас уровень масла. Это говорит о том, что действительно жрет масло. И стучит прямо даже на высоких оборотах стучит. Да, когда прогреется, наверное, тарабанит еще даже. Я специально снимаю без петлички, чтобы было слышно хорошо звук. Вот. Зато расход 6,8 литров. В общем, Sportage G4NA, передний привод, комплектация у нас первая, наверное, Classic, вот, или комфорт. С подогревом руля, да, здесь комфорт. С подогревом сидений. Ну что, все ясно? Сейчас какую-то информацию у Саши выпытаем. Вот. Машина приехала 3 дня назад, в субботу, сейчас вторник. Сань, здорово. Привет, привет. Начинаем разборку. В 2 словах, Саш, что там? Ну, в 2 словах. Sportage, мотор G4. Да. Так. Присутствовал стук в двигателе. Кроме того, заказчик жаловался на то, что периодически у него загорается давление. Масло. Да, когда долго машина стоит в пробке, масло разогревается. Загоралось давление. Так что посмотрим, что там с валом, с насосом. Ну и с остальными частями, где может теряться давление. Машина откуда? Машина, по-моему, из Москвы. С Москвы, да, владелец, Москвы, да. как звать? Кто у нас? Сходу не вспомню, записано у меня там Андрей, по-моему. Дополнительно могу что? это не ошибиться. Ну, дополнительно просил стойки стабилизатора поменять, масло в автомате, стартер с генератором обслужить. Да, все. А так все, в принципе, в обычном режиме, да? Ну, а так ничего, да, ничего. Какое масло заливает? Слушай, я не спрашиваю Ничего не сейчас. Ну, там в багажнике что-то лежит. Shell Helix, вот я вижу, наверное, 30. Ну, это, наверное, что-то старое. 40-ка. Какой год-то? 40-ка. Это все. Там год-то не написан. Здесь кварц Total 5В30. Дата замены 21 год. 7 августа 21 года. Так что это было. Ну сейчас Total кварц у него лежит. Ну тоже такое сомнительное, что это. В общем, ситуация стандартная. Как бы ни меняли масло, какое бы ни заливали, все приходят к одному результату, да? Все оказываются здесь. Все оказываются здесь или в другом каком-нибудь автосервисе на ремонте, да? Или продают автомобиль. Поэтому как-то так. В общем, состояние автомобиля неплохое. Бампер видно, что корежился, снимался. Она битая, он предупреждал, что она битая перед весь смененной. Да, видно, что здесь оригинальных этих запчастей нету, но видно, что здесь что-то все не так. Сказал, что собрали из говна и палок, с китайского. Подкрылки тоже вылезают все. Армяне, говорит, собирали. Лишь бы только, опять же, нормальный этот был. Ты предупредил его? Ну, я смотрел, да. Я говорю, посмотрим, говорю, какой у вас там Усилитель стоит усилитель. железный. А то можно и оторвать вместе с бампером, когда потащим на стоянку. Он говорит, на этом затаскивали, так говорит, затаскивали, говорит, на эвакуатор его, говорит, с этим. Но одно дело на эвакуатор плавно тащить, да, другое дело на веревке тащить и дергать, да? Вот. Так общее состояние. Корлеоне немецка. Господи. Это мафиози, да. Прибедняется. Мафиози прибедняется. А так машину оставляет себе, да? Все как. Ну, по всей видимости, да? Наверное, просто так-то. Не, не просят тебя, вот, Сань, сделай там по дешману на продажу. Не просят такого? Были случаи, конечно, да. Что ты говоришь в этом случае? Не брал. Не берешь? Да, не брал. Потому что потом все палки, да? Да не то, что там все палки, блядь, черт ее знает там, блядь. Зачем это надо? Скажут, что вот там делал, блядь, да? Мотор-то я отремонтировал, там отремонтировал еще.
А потом такая шлейф пойдет, да? К чему это, да? Если вдруг что-то, да. Один раз мы делали на продажу, человек сказал, делайте хорошо. Ну, я ее продам. Она стучала. Вот давно был, наверное, один из первых моторов. И она еще мы даже форсунки его не стали ставить, я сказал, не надо, форсунки не ставьте. Этот, как его, что про гидрокомпенсаторы? Может, Так, что-то скажешь? Так, а что гидрокомпенсатор? Ну, просто Ситуацию расскажи. Сейчас ситуация тоже была, человек звонит, мотор делали, говорит, стучат гидрокомпенсаторы. Типа, ну, я говорю, ну, После ремонта. после ремонта. Я говорю, как бы менять, они визуально были нормальные, при стучащем моторе их слышно не было. Я их помял, они как бы нормальные. Поменять 16 гидрокомпенсаторов, там порядка 16 тысяч, не знаю, стоит, не стоит. Прибавление, да, Да. к общей сумме. Да. Наверное, будем менять впредь, чтобы, блядь, Таких ситуаций ну, чтобы не было, да, лишних вопросов, мыслей. Поменяли и забыли. Просто тут дело в чем? Пытаешься вроде как угодить клиенту, вот, чтобы сумма не была большая, так, пожалеть чуть-чуть клиента, да? Не то, вот. что его пожалеть, там на самом деле даже в мануале написано, что звук, Сейчас типа, скажу, да. звук там 20 минут, да. стука компенсаторов считается нормой, типа. Ну, Типа после того, как ты завел, Да, рекомендуют прогреть, погонять там на этом. То есть, если бы человек обратился к дилеру по гарантии, да, ну никто бы ничего бы менять не стал. Да. В этом, ну, нормально. ну да, в общем, сейчас обкатку человек пройдет, поменяет масло, возможно, стук прекратится. Вот. А если что, пожалуйста, пускай приезжает, ничего страшного. Поменяем гидрокомпенсатор, раз уж такое желание будет. Все, в общем, разбираем все как и всегда. Разбираем сверху, разбираем снизу, вытаскиваем мотор снизу на стол, разбираем его, снимаем бампер, смотрим, что там у нас после ДТП. Может, если там все сложно, может, мыть не будем даже. Если это будет как бы там опасно, да, разбирать по каким-то Тут причинам. просили еще датчик поставить этот. Смотри, Чего? тут у нас скол, заметь. Просили датчик температуры поставить еще. Поставим. Нет, его надо сначала купить. Все, ладно. Так что поставим, наверное, когда собирать будем. Мотор вытащили. Так, катализатора вот этого нету. Машина прошита, забыли сказать. Тут дожигатель, катализатор на месте. В принципе, сейчас Саня подрамник ставит, колеса прикручивает. И снимаем бампер, моем радиаторы, а здесь начинаем разбирать. Сняли головку. 4 задран. 1 задран. Это тоже 1 и 4. Поршни, смотри, грязные, блядь. Для такого пробега грязнущие. Ну как, пробег тоже 170 тысяч. 140. 140. Ну тоже неплохо. Ну, на 30 меньше, чем ты подумал. Ну, да. Да, задиры большие. Все 4 задраны, но он и стучал так неплохо. Да. Сейчас снимаем коробку, переворачиваем, разбираем снизу. Здесь собираем уже, помыли. Да, тут наворочено, наколхожено, дай боже, армяне собирали после ДТП. Все правильно. Да. Так, еще раз. Разобрали. Начинаем смотреть. Так, это у нас 4. 4 кольца маслосъемные залегли. Ага. Поршеньки такие грязноватые, конечно. Вот тоже кольца залегли. 3. Короткие пробеги, наверное, потому что очень же грязные же поршни-то прямо. 2. На рост. Да, пробеги короткие, потому что на клапанной кружке даже эмульсия была. И 1. А что с насосом, Сань? А насос под замену? Ты разобрал его, все, да? Да, под замену. Под замену? У него у него же давление загоралось. Ну, то есть у тебя есть подозрения, да, и сомнения, да, насчет насоса? Не будем Что еще? А испытывать. помпа? Ты долго тоже. Помпа новая у него, стоит Линкс. Ты ковырял долго такая тоже. Да, герметик, кто-то на герметик поставил. Все?
Устанавливаем форсунки, места здесь штатные есть. Отдаем в росточку. Так, машина собрана. Оттаскиваем на стоянку. В принципе, с вами мы прощаемся до сборки. Всем пока. Всем здравствуйте. Привет. Да, привет, привет. Ром, здорово. Так, ну что, Саш, начинаем сборку. Да, Кто-то уже начал давно, да? Я только еще присоединился. вчера начал вот мотор G4 она. Не помню, по-моему, Спартаж у нас. Не буду врать. Поршневая, автовелд, Да, кольца. поршневая автовелд, кольца тоже автовелд. Вкладыши. Вкладыши шатунные Оригинал? Тайха, А, коренные оригинал, ага. полукольца новые. Вал в стандартном размере остался. Саму поршневую расточили в 0,5. Ага. Плоскости отполировали, головки отполировали плоскость. Клапана. Маслосъемные колпачки поменяли, клапана все притерли. Здесь будет новый масляный насос на этом. Стартер, генератор должны вот сейчас привезти обслуженные. Мгм. Ну, наверное, пока все. Что у нас? А компенсаторы, по-моему, здесь будет тоже, по-моему, будет новые. Ага, ты все же решил, да, сделать так? Ну, а там плохие были, там Ага. что-то много было плохих, Всё, вот всё, решили всё. поменять. С коробкой масла. Замена масла в коробке будет, да? Ну Что-то и там всё, еще да. какие-то по подвеске, какие-то мелочи. Ну это все, да, по ходу. С катализатором здесь все А здесь вырезан уже. уже был. Вчера- Прошивку будем делать? Да нет, у него все сделано. Все сделано. А, ну еще помыт как следует Ну, это- мотор. Да, это уже по умолчанию моем. И форсунки поставлены Да, форсунки по тоже стоят. умолчанию. То есть вот они. Вот там родные. Это по умолчанию. Мы даже уже иногда забываем говорить об этом, но мы их по-любому ставим. Форсунки, которых здесь так не хватает. Практически из-за них и все беда. Как-то так. Все, значит, сейчас собираем низ, переворачиваем мотор, прикручиваем коробку, потом собираем ГРМ и головку. Все, механизм весь ГРМ. То есть у нас получается новая здесь будет цепь, да? Новые Да, башмаки, разумеется, да. натяжитель новый будет, да, гидравлический. Вот, все. Коробка на месте, поддон на месте, перевернули, да? Стартер на месте, стартер, генератор Юрий привез, диагност, который обслуживает у нас стартер. Как новое все, блин. Молодец. А где стартер? Так, повыебывал. Нет, генератор где? Показать. Как новое все. Все четенько. Все обслужено. Если надо, поменены подшипники. Так, я стою, колеса меняю. Вот, как раз поменяю, и холодно будет, как ну, как всегда, закон подлости. Тормоза обслуживаю. Так, колеса. Сейчас головку, ГРМ. И все. Закрываем все крышками и обвешиваем мотор. Естественно, все детали продуваются, прочищаются. Все динамометрическим ключом прикручивается, болты где надо новые. Все это покупается, да. Просто мы уже так не заморачиваемся, сильно так не снимаем, но все это делается. Везде все по мануалам затягивается, закручивается. Меточки, цепь, новенькие башмаки. Все помазано для первого запуска. Вот. Так, практически все собрано. Так, помпа старая, Саш? Помпа старая. Она уже тут менена, Саша говорит. Крышка с масляным насосом новая, соответственно. За машиной сходили, пригнали, вот она, красотка коричневая. И здесь вот мотор. Все собрано. Сейчас внедряем мотор. То есть поднимаем машину, подрамник, колеса снимаем, опускаем машину на мотор, то есть мотор мы на столе передвигаем под машину и прикручиваем подушки. Собираем все сверху, снизу, крепим все разъемы, все фитинги, все делаем, хомуты и заливаем жидкости. То есть внедряем мотор в автомобиль. Газ нажми и отпусти, чуть-чуть. Джин. Нормально, блядь. Вообще заебись. Ну есть, но очень мало. Давай, все. Счастливо. 212 тысяч пробег. Не ремонтировался мотор. 216. Извините. Почти 217. Уточнили.
Машине 217 тысяч пробег. Клиент даже не капиталил. Вот как бывает машина. Вот береги, не береги, все равно приезжает к нам, а тут человек подвезло с мотором. Так, ну что, заливаем масло. В этом в шкафу, по-моему, Ром. Это масло мы заливаем для того, чтобы промыть мотор, запустить на нем и промыть. Потом его сольем, прогреем мотор и сольем. Так, масло, антифриз. Антифриз у нас будет красный, бордаль, концентрат. Вот. Сейчас заводим, греем, сливаем масло, меняем фильтр. Так, надо сказать зрителям-то тоже про эту фигню. Рома у нас он Evolution ремонтирует. Вот. Свой. Радиаторы для турбины меняет. Что-то, блядь, непонятно. В общем, что хотел сказать. У Яндекс.Дзена закрывают видео. Теперь в свободном доступе у Яндекс.Дзена видео не будет. То есть и снимаются, естественно, монетизацию с блогеров. Ну, короче, с авторов видео снимают монетизацию. Типа, если хотите зарабатывать на своих видео, делайте платные подписки для подписчиков. То есть у нас вот 9 с чем-то тысяч подписчиков на Дзене, на нашем канале, да. Вот, хоть какая-то копейка капала, то есть ниоткуда ничего, ну, грубо говоря, с блогинга мы не зарабатываем, только с Яндекса. И тут закрывают, да елки-палки. Почему YouTube-то всегда мог, блин, а тут никто не может. ВКонтакте какие-то палки в колеса. Непонятно, монетизацию включить не могут. Должен быть индивидуальный контент. То есть для него специально надо снимать видео, а не тиражировать его там, да, не копировать. Вот. Теперь и в Дзене это закрывают. Естественно, мы даже пытаться не будем открыть какой-то платный контент. Мы просто знаем, что никто туда не пойдет, да. Вот 200 рублей там или 100 рублей платить в месяц. Вот, потому что есть другие площадки, на которые видео, да, ну, понятно, да, выкладывается. Поэтому что делать, даже не знаем. То есть, получается, если видео в свободном доступе не будет, да, Саш, смысла туда выкладывать видео нет, правильно? Ну, конечно, не зачем. Да, то есть надо завязывать с Дзеном. То есть 14 апреля это получается. То есть видео-то уже, наверное, выйдет тогда, когда все закроется. Ну, может быть, пораньше выпущу этот ролик. Поэтому вот такие вот дела. То есть и подписчиков-то вроде почти 10 тысяч. Вот. Хоть и канал-то специфический, такой узконаправленный. Вот. Но все равно они как бы есть, какие-то просмотры, какие-то копейки, там 50-100 рублей в день. А тут на тебе, здрасте. Приехали, блин. Посчитали, что что-то не так. Ну, в общем, растем семимильными шагами в гору. Улучшаем благосостояние. Запускаем. Залили антифриз. Цепь заполнилась маслом. Гидрокомпенсаторы наполнились. Так, напоминаем, был пробег 140. На момент разбора. Сейчас четко следим за течами. Саш, что за течь? Да, это я заливал. И слушаем мотор. Катализатора верхнего нет, нижний на месте, но пахнуть все равно будет. Сейчас надо будет приоткрыть дверь. Все, подымем. Давай поднимем, снизу посмотрим, послушаем. Подняли машину. Битая машина, все шланги гнутые. Убрать их. Не перетирались. Да, я тоже заметил, что слишком они это что-то. Вот видишь, вот здесь вот. Ну, конечно, пережато, да, местами. Ну вот, все, да. Что значит с этим, с новыми компенсаторами машину завести, да, все, тут ничего не включил. Ага. С новым Да. насосом, с новыми компенсаторами, блин. А то мы заводим вечно, как парочка компенсаторов шумят, пока
Очень долго шумят, пока не заполнятся, а тут сразу. Фу-фу-фу. Да, но это плюс, сколько, 1016, наверное, нормально. Плюсом к ремонту, блядь. Ребят, постоянно пишут вопросы, сколько стоит ремонт. Ремонт узнаем, если хотим, звоним к Саше, телефоны оставлены в описании, пишем, звоним, Саша ответит. Примерно сейчас от 190 стоит, в зависимости от того, что собираемся делать, плюс дополнительные работы какие-то или еще что-то. Вот. Сколько стоит на данный момент вот этот автомобиль, пока еще никто не считал. Вот. Ну, к основному ремонту плюс еще 16 тысяч гидрокомпенсатора. Да, и еще крышка лобовая 1015. А, крышка лобовая с насосом, да, имеешь в виду? Да, вот. Еще крышка лобовая, все. Вот это прибавляйте. Никуда. Да, там это коллектор масла был. Да. Лежал. Гаечки помазанные же там, да? А? Гаечки Да, там помазанные. гаечки, да, он пока лежал, там масло натекло с выпускного. Ой, с спускного. Ага. Все, в общем, продолжаем греть. Нагреем, сливаем масло, меняем фильтр и заливаем уже основное масло на время обкатки. Пока греем. Так, про рекламу. Можете обращаться к нам, писать или в комментарии, или на электронную почту под видео. У нас есть площадки Рутуб, Контакт, Одноклассники, Ютуб, Телеграм. Ну и до недавнего времени был Яндекс.Дзен. Вот. На всех этих площадках мы можем выставить рекламу, прорекламировать вас, ваш бизнес, если у вас какая-то мастерская, какое-то дело, какое-то увлечение творческое или еще что-то, вот, может у вас магазин или еще что-то, мы вас можем прорекламировать, поговорить о вас в легкую, да, и все это мы сделаем дешево и хоть несколько раз в нескольких видео. Все зависит от того, как договоримся. Ну что, масло слили, фильтр поменяли. Потек бардальчик. Масло бардаль 5В40 на обкатку. Заливаем, выставляем уровень, смотрим антифриз и запускаем последний раз. Так, заводим, запускаем. Мотор протирается, все тише и тише работает. Регистратор пикает. Ты это что-то. Я его не выключал, не включал, а что он там? Там что-то под зеркалом, Саша. За зеркалом, то есть. Наверное, радар какой-нибудь. Так, ну что, сейчас нужно нам с тобой выставить масло, да? Уровень масла. Ну да, подождать. Подождать вентилятор, когда включится. И в принципе на сегодня все. Ромка тут тоже, кстати, выставляет уровень масла в этом вариаторе, да? Правильно? Вот. Рассказывай, что там, последки, давай. Только что рассказывать, завтра поработает машина. Сань, спасибо, блядь. Ага. Прыснул на меня. Так. Датчик температуры воздуха наружного нужно будет поменять здесь вместе с проводом, там все отрублено. Задние стойки стабилизатора еще осталось поменять. Ну, поработает, развал сделаем. Посмотрим, чтобы ничего не текло, не шумело. Ну, если все в порядке, то отдадим машину. Ну, в принципе, все. Сейчас прогреем коробку от 50 до 60 градусов. Надо нагреть ее и открыть окно смотровое. Там оттуда потечет тонкой струйкой. Значит, все хорошо. С вами прощаемся. Всем пока. Да, Саша? Да. До Пока. следующих встреч. Всем удачи. Сейчас покажу, как работает мотор без петлички. Шикардос.